Останнім часом в інтернет-виданнях з'являється все більше повідомлень про появу в Україні великої кількості підробних грошей у національній валюті. Натомість представники департаменту внутрішньої безпеки Криворізької філії Приватбанку кажуть, що насправді рідко зустрічаються з таким явищем. Сучасне технічне обладнання банків запобігає потраплянню фальшивих банкнот в обіг. Все денежные средства промеряются на купюрочетных машинах. купюросчетные машины, которые э, в, находятся в банке и имеются в банке, они позволяют э, проверять купюру по всем э, параметрам, которые ну, заложены в них э, нашим государством. Любая купюра, э, которая выпускается у нас в стране, вот, она имеет 17 степеней защиты. Більшість цих ступенів захисту купюр неможливо виявити без спеціальної техніки. Але серед них є і такі, що доступні кожній людині, яка сумнівається у купюри. купюре. Найперше, що треба зробити, це просмотрети її на світ. Тобто, при просмотрі на світ відсутність водяних знаків. От, водяні знаки в принципі вони легко просматриваються. Не обязательно это должно быть дневное освещение. В принципе, достаточно любого освещения. Вот. На каждой купюре есть свои специфические защитные механизмы. Вот. Например, купюры 200 гривен и 500 гривен. То есть это белое поле, на котором ну, оно должно быть идеально белое. То есть, если используется, например, какой-то там струйный принтер для подделки в купюр, либо еще что-то, следы на белом фоне остаются. То есть их можно заметить. На купюрах, например, тех же самых 500 гривен есть э, треугольники с глазом, которые можно увидеть. На той же самой купюре 100 гривен. М -м, проверяя ее, например, элементарно можно поставить ее под углом и на том же самом знаке с, трезубцами просматривается надпись 100 гривен. Найперше, на что повинен звернути увагу володар гривневых купюр, це тактильные відчуття. На каждой купюре есть микропечать, рельефная. То есть пальцами она ощутима, довольно-таки серьезно. Ну и качество бумаги. Но ну, если человек уж действительно серьезно боится попасть э, в такую ситуацию с поддельными купюрами, на базаре, в магазинах, в интернете продаются элементарные датчики. То есть это тот же самый прибор, там, брелок с ультрафиолетовой подсветкой. Основной защитной, скажем так, краской, которая наносится. То есть это выделение определенных частей на этой купюре Он при подсветке ультрафиолетовым светом просматривается элементарно. Є ще один простий і ефективний спосіб перевірки справжності грошей: це так званий орловський ефект, тобто переливання фарб на купюрах під різним кутом зору. Фахівець банку продемонстрував нам цей ефект на купюрі 500 гривень.